2014 был очень-очень результативным. Что касается Дональда, он попал в команду, которая сейчас будет мировой через 2-3 года. Это прыжок очень хороший. Ну и Дмитрий Немков и Роман Пантелеев выполнили мастера спорта выиграли Кубок Украины по боевому самбо. Голубев Владимир стал призером Европы. То есть за этот год мы очень-очень подняли уровень свой. И в общем и Черкас, и Украина, в общем, прыжок сделали очень большой. По поводу 2015 года. Я уже сказал планы по поводу э, Китая. Мы там будем развиваться, мы будем при, периодически приезжать сюда, э, делиться опытом. Э, ну и останавливаться не собираемся. Пантелей Рома сказал, что пока чемпионат мира не выиграет, он никуда не уйдет, поэтому амбиции зашкаливают. Э, только здоровье, только спорт. Приходите в зал и занимайтесь. Лучше потратьте 200 гривен на абонемент, чем на выпивку, и все у вас будет хорошо.